Всем привет! Нежный вегетарианский суп с перцем. Почему-то у многих сложилось мнение, что вегетарианская кухня это невкусно, не сытно и не насыщенно. И подходит лишь как испытание во время поста. Мы развеем этот стереотип, предложив вашему вниманию очень вкусный и питательный суп. Немного о вкусе. Мы знаем, что плавленый сыр это молочный продукт, который в процессе переработки стал слегка терпким, солоноватым и кремовым. А теперь мы его вернули на родину в молоко, и молоко приобрело вкус плавленного сыра. Французы, а это именно их рецепт, знали толк во вкусе. А к нему добавилась природная сладость перца, причем сам привкус перца очень легкий, благодаря молоку и сыру, почти незаметный. Кусочки моркови гармонируют с этой сладостью. Ее подчеркивая, отомленный лук усиливает сырный вкус. Это стоит попробовать, чтобы сразу полюбить. Поэтому идем готовить. Ингредиенты. Плавленый сыр и молоко. Сыр лучше взять сливочный, его легче растворить без остатков жидкости, да и вкуснее Хотя подойдет любой плавленый сыр. Сливочное масло. Мы готовим на молоке. Основное масло тут обязательно должно быть родственником, сливочным. Сладкий перец лучше желтый. Просто его оттенок, не цвет, перейдет в суп. Морковь и лук, как подчеркивающий вкус. Растительное масло. Оно не будет присутствовать в супе, а необходимо для облегчения снятия шкурки с перца. Соль и перец по вкусу. Я добавляю тимьян, мне кажется он тут хорошо дополняет, но вы можете добавить зелень по своему вкусу. Начало приготовления с подготовки перца, а точнее его запеканием и последующим перемалыванием и соединением с молочными продуктами. Покрываем перец растительным маслом, тщательно промазывая всю поверхность. Я это делаю кисточкой, вы можете это делать тряпочкой, марлей, да хоть руками. Для чего? Когда перец запечется, шкурка возьмется корочкой и ее будет легко удалить. В конце запекания она потрескается, местами даже станет коричневой и можно сказать сама сойдет. Перец смазываем целиком, но плодоножку конечно промазывать нет необходимости. Сразу перец укладываем в форму для запекания, чтобы было удобно. Масла немного, только чтобы покрыть поверхность. Растительное масло не должно в большом объеме попасть в суп. Мы не делаем суп на основе спреда, оно может влиять на сливочный вкус супа. Ставим духовку на 15-20 минут при температуре в 180 градусов. А пока подготовим остальные составляющие. Нарежем морковь небольшими кубиками именно небольшими, чтобы и красиво было, и она хорошо протушилась. Тепловая обработка остальных овощей, в том числе моркови, будет недолго. Также небольшими кубиками нарежем лук с той же целью. По сути, мы не будем его поджаривать, только припустим и доварим. А теперь подготовим молочную смесь. Подогретое молоко необходимо будет смешать с плавленным сыром. Я использую сливочный сыр, у него нежный вкус, который передастся затем всему супу. И выбирайте сыр получше, вкус которого вам нравится, и не только в суп. Иначе вы рискуете получить неожиданный, не всегда приятный сюрприз. Это вообще касается любых ингредиентов. Не бросайте в приготовление некачественные составляющие, иначе будет и невкусный финал. Не беда, если не удалось растворить полностью сыр. Мы его потом пробьем блендер. Пока мы готовили, подошло время доставать перец. Достали и обязательно накрыли крышкой или тарелкой. Остывать минут 10. Достали перец и снимаем кожицу. Она потрескалась и если все сделали правильно, очистите очень быстро. Если не все сделали правильно, то чуть дольше. Заодно удаляем семечки. Они горчат и сердцевину она грубая. Чем мясистее перец, тем вкуснее будет суп. Очистили, теперь добавим перец в молочную смесь. Можете кусочками нарезать всю сразу, можете, как я, нарезать прямо в смесь. Все это мы делаем с одной целью, облегчить работу блендера и ускорить ее. Затем все взбиваем блендером, перец, сыр, молоко в однородную массу. Цвет уже замечательный, бежевый с желтым мягким оттенком будет очень красивый суп. И переходим непосредственно к варке супа. Растапливаем сливочное масло в кастрюле. Вот оно уже зашипело. Начала выпариваться вода. И добавляем лук и морковь. Мы не жарим их, только припускаем. Поэтому можно добавить их одновременно. Тушим на среднем огне минут 5-6. Затем добавляем воду 1 литр. Очень желательно горячую, чтобы не прекращать процесс тепловой обработки овощей. Варить все будем недолго, все полезные вещества, витамины в моркови и луки не успеют разложиться. Каротин, к примеру. Но при этом овощи будут мягкими. Закипело и сразу добавляем молочную спицу. перемешиваем, варим до закипания. В сливочном сыре, уже исходя из названия, много сливочных масел. Если его варить дольше нескольких минут, они начнут отслаиваться. А это нам не нужно. Как закипает молоко, так и будет закипать наш суп. Это сразу будет видно. В этот момент добавляем тимьян, у меня сухой, соль и перец. Перемешиваем и доводим до кипения, помешивая. Как только закипел, выключаем огонь. И можно наслаждаться. Это очень сытно, хотя по калориям это всего лишь чуть более 80 килокалорий на 100 миллилитров. Вкус я уже описал в начале. Это очень по-французски, нежно, чуть сладко, совсем немного салона хотя соли было добавлено совсем чуть-чуть, столовая ложка. Но он был в сыре, а сладость только натуральная, от перца. Гармония полная. Мясоедов тоже хочу обрадовать, во-первых, это вам очень понравится, а во-вторых, ничто не мешает вам добавить пару-тройку мини-венских сосисочек. Это придаст немного копченого оттенка супу, а также будет прекрасно гармонировать. Пробуйте и никто из вас даже не скажет, что это рядовое блюдо. Это очень вкусно. Спасибо, что смотрите наши видео. Подписывайтесь на канал Карчма. Будьте здоровы!